Привет! На часах нету 6 утра, а я уже проснулась и пью крепкий чай с сахаром для энергии. А все почему? А потому что настало время для нашего с папой велопохода. Погнали! По нашему плану, разработанному, конечно же, папой, наше путешествие начиналось с Выборга, до которого можно доехать всего за час на электричке. Далее уже полноценно на великах мы через Выборг погнали в Приморск, где намечался обед, то есть, по сути, это промежуточный пункт. Затем нам предстояла дорога в желтую бухту Финского залива, куда мы должны были прибыть часам к 5 вечера, там уже отдохнуть и заночевать в палатке. А на второй день похода путь из бухты в Зеленогорск, там отдых и электричка до Петербурга. В принципе, по километражу между населенными пунктами так и получилось. По времени мы тоже отлично уложились, а вот за совпадение рекомендуемого здесь пути с фактическим отвечать не могу, потому как просто следовала за вожаком. Я уже в пути. Как же офигенно в 5:30 утра, воскресенье, гнать по дорогам. Все свободно, чисто, только я одна. И либо чуваки, которые гуляют... либо чуваки, которые гуляют с собаками, либо чуваки, которые возвращаются с тусовок бухие. И я. Итак, первым делом я встретилась с папой, и после мы вместе погнали на ЖД-станцию Удельная, чтобы оттуда на ласточке доехать до первого пункта нашего путешествия города Выборг. Также сориентирую вас по ценам. Билет на ласточку на одного человека стоил 349 рублей, и 43 рубля составил провоз велосипеда. Наша. Да, надо сказать, я была удивлена, как же близко находится Выборг. Просто вот взял и поехал. Вот оно, доказательство, что мы в Выборге. Крайне удобно, что от ЖД и автовокзала города рукой подать до основных достопримечательностей города. Буквально 7 минут пешком, и вы на набережной, с которой открывается примечательный вид на фонтан в заливе Сала-Калахте. Очень надеюсь, что правильно произнесла. На гостиницу «Дружба». Да-да, вот она. Еще несколько минут, и перед вашими глазами предстает башня Святого Олафа, главная башня Выборгского замка, одна из самых высоких в Европе. Построена она в 1290 году и является первым сооружением Выборга. Спасибо Википедии! Если вы видите вон ту крошечную точечку вдалеке, это мой папа. Куда пошла? Куда пошла птица? Красотка. Какой кадр мне делаешь, спасибо. Ой, ну вообще, если бы не тряслась камера, как придурочная. Смотрите, какие виды. Путешествуйте со мной. Здесь вашему вниманию просто картина ожидания и реальность. Папа предложил мне красиво проехаться для видео, и чтобы вы понимали, это вторая попытка. А первая, смотрите сами. Бля. А это, видимо, я иду довольная, что папа не отказался от меня после этой тупости. Красота вообще. Время сейчас, по-моему, 9 утра, где-то, 9:30. И это только начало нашего пути. Посмотрите на этого модника.
батя настолько крут, что мы в Выборге меньше часа, а уже второй человек подходит и расспрашивает, допрашивает про велики, про велопоходы и путешествия. Ребенок выпросил у папы крендель. Жду. Крендель! Смотрите-ка, 10 километров уже есть, а я даже не устала. Все не только для фотки. Это круглая башня, силуэт которой уже стал символом города. Когда-то это была боевая артиллерийская башня, а ныне это ресторан. Получилось, что я выгуливаю еще и прыщ с собой. С нами путешествует. Это, конечно, экстра тряска. Туда идет огромное количество людей, и мы тоже. Паломничество. Реально паломничество, я тоже об этом подумала. Вы куда? Эрмитаж, может быть? Велодорожечки всегда приятненько. Ой. Оказалось, что это действительно Эрмитаж. Вернее, выставочный центр Эрмитаж Выборг. Пойдемте читать, что. Две затонувшие колонны из розового гранита. О, как! Ладно, конечно, Выборг, вот еще и такой. И вот, спустя 2 часа после нашего прибытия в Выборг, мы покидаем его. Впереди первые 50 километров пути. О, конец Выборга. Фу. За папой ехать тяжело. С таким ветерком едем. Аж слеза из глаза выскакивает. И мошки долбаные в глаза заскакивают. По трассе вообще круть. По дороге вот я боюсь одна, а да-то я боюсь, я говорила, а с папой это нормально. Блин, папа. Ну а даже папа обернулся и проверил, еду ли я сзади. Хочется обратиться к папе. Если ты посмотришь это видео, вспомни, что я слабак, я дрыщенок. Тот ролик размещайте. Все, ок, мы с папой снова друзья. Папа сказал, что это не мне надо на него ориентироваться и стараться догнать, а это он будет под меня подстраиваться, под отстающего лошара. Ладно, это я уже от себя добавила. Посмотрите, какие просторы. И пахнет лесом. Ну, бля. Вентилирую подмышечки себе. Как будто бы это сейчас поможет. Комар уже укусил, вот. Короче, все, у меня твердый настрой искупаться в Финском заливе. Конечно, мы, наверное, туда, когда приедем, будет уже вечер и холодно. Мы можем по дороге остановиться в районе где-нибудь. Я поэтому говорю, слушай, ай. Сейчас. Подержать? Казалось бы, можно ли было нагрузить папу еще больше? Я справилась с задачей.
И я вот поеду вот так вот. Офигеть! Как легко и счастливо ехать! Без груза! Обалдеть! Спине так легко и так приятно! Я как покатилась, папа. Куда? Вот сейчас, без Ну. рюкзака. Мне кажется, я теперь все 300 километров проеду. Но я что-то сомневаюсь, что ты не ощущаешь этот вес, если честно. То вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Я иногда даже не успеваю переключать скорости, но благо, конечно, велик горный, и без этого вообще никак. Может не торопиться, я пиво пью. Опа! Ига, ты красавчик! Я папе говорю, можно бизнес замутить, наделать букетиков и продавать по 30 рублей бабушкам, а бабушки потом будут по 50 перепродавать. Это очки счастья. Очки с желтыми стеклышками, которые делают мир прекраснее. Ну, не знаю. Иди сама. Такое ощущение, что дорога не меняется. Опа. Но на самом деле до Приморска, следующей точки нашего назначения, 15 километров осталось. Эта прекрасная свежая сирень сигнализирует вам, что мы добрались до цивилизации, а если точнее, то мы уже в Приморске. Если вы загуглите достопримечательности Приморска, то первой в списке вы увидите кирху Святой Марии Магдалины, бывшее здание лютеранской церкви, выполненное в стиле финского национального романтизма. Во времена войны советские войска оборудовали внутри госпиталь и приют для эвакуированных. Также в разные годы здесь находились клуб моряков, дом культуры, бар и магазин. А в настоящее же время в здании кирхи работает краеведческий музей. 889 километров. Нет, это вообще. Да ладно. Вот. 58-26. Монументально. Папа. Не, я переложу сейчас. Авария. Мы добрались до Финского залива. Идем кушать. О. А так и не скажешь, да, что это Финский залив, что это море. Оказывается, у папы тут написана схема нашего путешествия. Тут все можно увидеть. Все планы. Вот мы сейчас вот здесь, в Приморске. Через полчаса мы типа должны по плану выйти, как раз покушаем. 25 километров, 2 часа, и мы в Желтой бухте. Не, ну нет, я завтракаю, у меня там есть колбаска, сыр всегда, кофе. Что там, тостер. Почему ты загружен, папа? А? Еще больше загружен на вид. Оказывается, у велосипедистов есть милая традиция – махать друг другу, проезжая мимо. Папа рассказывал, что в Финляндии это вообще обязательный пунктик, и финны еще и радостно приветствуют. На финском, разумеется. Папа рассказал, что это противотанковые сооружения. Интересно, они выставлены в такие ряды ровненькие. Раз ряд, два ряд. Папа, это черника тут?
Это же черника, которой еще нет. Вкусно будет потом. Вон там даже где-то у папы есть. И на той стороне дороги тоже есть. Специально для вас папа подготовил отчет за первый день. Мы проехали 85,5 километров со средней скоростью 17 километров в час, а максимально он смог развить скорость 45,5 километров. Папа сказал, ему захотелось кинуть булик туда. Подожди, там что, мотоциклист какой-то? Короче, чтобы вы понимали, там очень-очень-очень-очень высоко. Ну, И мы сравнялись с верхушками так, сосен. внимание. Ну давай. Давай. Катится. Катится. Прыгает. О, его Где все он? еще видно. Объехал. И погнал дальше, в траву. А что, я его уже потеряла? Остановился. Да, я его потеряла где-то там. Ой, хорошо. Видно ли, что это мотоцикл? Это серые белашки. Смотри. Господи, каких много! А собственно вот и сама Желтая бухта. Я думаю, наглядно видно, за что она получила такое название. Вот эта мелкая точка, это Даша. Как водичка? Ничего себе. Тебе по пояс там? Ой, холодно. Плывет куда-то. Левая нога вообще. И добытчик. Так. Какая-то убийца. Это шишки, там бумага, розжигом разожгем, там есть угли. Шишки очень будут гореть хорошо. Есть немножко сухих дров. Вот эти сырые, конечно, будут гореть дольше, но я думаю, мы вот такими сухими штуками их будем поддерживать. Пока это горит основной огонь, эти подсохнут и будут готовы к тому, чтобы их переложить. Они будут дальше. Я думаю, нам часа на 2-3 хватит. О, нормально. А ты такой символический. Это супер спичка. Она горит очень долго. Поджигать ее. И она горит. А это сухое горючее. В принципе, ее можно использовать как эту горелку. Ты под горелку использовал, да, я помню. Самое главное — это вода. И отсюда мы тогда и чай можем попить. Молодцы, хорошо сделали, потому что здесь раньше был кран вбит. Вот здесь его всегда чистили, камнями обкладывали. А сейчас он просто сочится из песка. Ну вот сделали такое ведро, вода просто оседает. Гречка на родниковой воде. Запашок непонятно чего. Ну, вроде вода. Если, конечно, у нас уже костер есть, уже можно выжить. Ну, а тут просто быстрее. Ой, то как УБЖшник рассказывал, как можно там воду добывать, вот это вот типа полиэтиленовый пакет на куст. Да, конденсат собирать. А здесь, видишь, место с спичками, не знаю ничего. Хотя у меня есть эти штуки, которые искрами можно. Для интереса можно было бы, конечно, сделать. Есть у туристов еще всякие шторки, которые загораживают там от этого, от ветра. Там что-то нет прибамбасов. Пакетики горячие. Да, 2 штучки. Никогда не ела тушенку. Ну, высший сорт.
говядина. Так, это мы сейчас решим просто тушенку разогреть, чтобы не бросать туда банку. Ну, вот, не морать. Вот здесь поджигаем, вот так вот укладываем сухое горючее. Похоже на мыло. Закрепляем его. Мне кажется так, хотя нет, не так, наврал я все. Наверное, наоборот. Слушай, вот я бы так сделал. Оно же должно быть пламя. Ну, А видишь, здесь будет зато... стоять. Хотя что-то как-то очень плохо верится мне в это. Как она может стоять? Ну, будет стоять, наверное. Да. Так лучше хоть пламя будет. Ну, походу, ну да. Ну, а так, ну, не, конечно, можно, если у тебя и вот так вот, если есть на чем подвесить банку. Поэтому лучше делаем вот так вот. И проверим. Время покажет. Так удобно, папа сам блог ведет за меня. Что рассказывает, показывает. Удобно. Сейчас это разогреется. Ну, это да, это так, показательные. Загорим и пускай кипит. Вот так. Интересно. Зажгем, все. Надо щеткой там будет делать. Вкусно и точка, да? Вот эта сама таблетка разгорится. Ну да, все, уже таблетка горит. Сухой спирт. Мы сюда ставим нашу тушенку. Сухой спирт. Ну вот ужин сам готовится. Очень хорошо. Там была у нас патушка интересная была, с паромом была. Он это тоже 100. Но у нас с паромом, там с какими-то с переправами, там с кемпингом. Ну, конечно, интересная была. Этим будем разжигать костер. Сейчас заглянь в окна, что люди делают. Яйца. Какие классные камушки, Не правда. вылупившиеся эти яйца. Вон там обнаружен кемпинг. Папа красиво уходит в закат. Лавочка для созерцания. И созерцание было бы классным, но, господи, эти комары. Вот это вообще изобретение такое удивительное. Рогатка. Только развлечений в лесу. Оказывается. И птички чирикают. Еще будет гореть. Когда лучше ешь, это такая тема для того, чтобы печь. О! Спичка супер, конечно. Ну, пропитана чем-то. Ва, быстро-то как? Я даже загорел. Такой миленький чайничек. И вот теперь это похоже на правду. Это в честь этого. Это что ж такое? Ну тут уж выбирайте, в честь Дня России или в честь вообще-то нашей велопокатушки спустя 7 лет. Покатушка. О, 7 лет назад, пап. Да ладно. В 15-м году, оказывается. Нет, 7. Ну что, куда? Давай, сейчас. Блин, вообще путь ли видно? Ну давай попробуем. Так мне бы уловить. Ну что? Давай. Уй, уй, уй. О, в воду упала. Это так. Новые фокусы снимаю, да. Вау.
О, волшебная стружка, да? Ну, Вау. ну, короче, если тут будет мох, То он прям вспыхнет. А вот наши велики тоже переночевали в тамбуре. И вещи основные. Попозже открыл, так все было закрыто. Доброе утро. Все. все, мы погнали, впереди еще 60 километров, как оказалось, мы думали 20. 60. Ну, Зеленогорск проедем, поедем там, до Питера. Зеленый мир. Ни за что не догадаетесь. Я увидела мертвого ужа. У меня дичайшая фобия змей во всех их проявлениях. Хоть живых, хоть мертвых, хоть каких. Такой чил. Папа меня пропустил вперед и сильно отстал. Так что я сейчас еду супер медленно, чилово. Оставила папу. Уехала чуть-чуть вперед. И все. Конечно же, как без таких историй, да? Так, путешествуем теперь. Все, черного уже нету. Красный это сигнал к тому, что уже все протерлось. Оу. Нет, дырки всякие. Вот они, скорее всего. О. Может здесь что-то мы цепанули там камеру. Тогда что мы делаем? Мы спускаем колесо. Ликбез. Обод. Покрышка. Камера. Тупица я. Идет сначала обод. Дальше идет у нас камера. И следом покрышка. Господи, в 3 словах заблудиться. И вот мы уже в курортном районе Санкт-Петербурга. Катимся по дорожкам в Зеленогорске. А отдохнуть мы решили на пляже Зеленогорского парка культуры и отдыха. Кстати, как по мне, внутри он довольно похож на питерский парк 300-летия. Это папе было лень мне звонить и спрашивать или фоткать, что я хочу, поэтому он мне купил и это, и то, и еще что-то. Ну вообще. Папа, ты почему дочь Не пропадешь. спаиваешь? Или домой заверну, или сам выйду. Какое-то, конечно, дерево несчастливое на вид. Она до сих пор животное. Самыми первыми развелись по-любому. Развелись на следующий день. А папа, тут есть звонок. Блин, здесь есть замок побольше. Еще? Смотри. Давай, хочу. Это ваш с мамой? Чего, Петрович? Петрович? Картоша плюс Петрович. Конечно. Зеленогорск. Да.
Надеюсь, что это... Ну, написано Санкт-Петербург. Ура! Наши! Да. Я вижу. От Зеленогорска до ЖД-станции Удельная на «Ласточке» мы долетели за 20 минут, а билет стоил меньше 100 рублей плюс 43 за велик, насколько помню. Все, в Питере. Обратный отчет пошел. Не будет всё, 8? Пешком иду. Все? Чтобы... Что, все? Ты Есть? снимаешь, что ли? Да. Вот. 1, 5, 6, 7, 8. О, что у нас имеется? Значит, 156 километров. Мой телефон выпал из держателя. Я получила ранение во дворе собственного родительского дома, родного, любимого. Что вообще? Правильно папа сказал, что у меня кончик носа загорел. Прикольно. Такая точечка красная. Я не знаю, как можно было породиться во дворе родительского дома. С другой стороны, как можно было без царапин и без каких-то последствий выбраться из турпохода, из велопохода. Поэтому я, видать, так же и подумала. Помыть, чтобы выехать, это Россия. Вот. Финал. Финал велопохода. Финал велопохода и финал видео. За второй день наша средняя скорость стала больше. Домой ведь ехать проще. Максимально папа вытянул 50 км в час, а проехала лично я, получается, 165 км, ведь утренняя дорога до папы в этот отчет не вошла. Мы огромные молодцы, что выбрались и осилили, было офигенно, а вы огромные молодцы, что посмотрели. Очень надеюсь, что вам тоже было офигенно. Спасибо вам за просмотр, я очень-очень старалась, так что обязательно ставьте лайк, пишите комментарий и подписывайтесь на канал.